Вот это будет В-относительное, а вот это будет, раз сюда, вот так, В-переносное, да? Относительное это движение по отношению к платформе, да? Uh -huh. А переносное это вращательное. И во всех задачах первое движение переносное. То есть иногда это еще вот так изображается. Вот, такое сращение рычаг а здесь стоит вот этот самый ползун, который у вас был и вот это вращается вот так а ползун ползун движется вот этого вот самый, который у вас там нарисован, да? Ползун движется сюда. В ползуна. Вот опять, В ползуна это относительное по отношению к, этой, к этому стержню, да? А мне перенос, угу. А мы, как, перенос. Ну, это, я просто пока объясняю это на пальцах. Хотя